Представляем вашему вниманию традиционный фестиваль «Костер дружбы семьи Оренбургской», который проходит в рамках Дня семьи. Многие семьи, проживающие в Оренбурге, сохраняют и развивают традиции, обычаи и обряды своего народа. 7 команд, состоящие из семейных коллективов, представили разные национальности. Строгих рамок не было, каждый выбрал то, что считает наиболее важным, будь то танец или народная песня, демонстрация национального костюма или блюд. По старой русской традиции. Чистым сердцем мы встречаем дорогих гостей своих, хлебом-солью привечаем, щедро угощаем их. Матушка Россия, деток мал-мала. Матушка Россия, где же ты была? Я ходила, к деткам мала-мала, всех я навестила. У кого была? В некотором царстве, в некотором государстве, а именно там, где мы с вами живем, стоит на берегу реки Урал город Оренбург. И живут там люди замечательные.
замечательные люди, все не похожие, и разнокожие, русоволосые, и кареглазые, лицом все светлые, и сердцем ясные, все дружные. И это люди главные. А на Руси есть еще традиция встречать гостей хлебом и солью. Ведь земля Оренбургская прославлена золотым колосьем и богатством полей. У русских так заведено, коль гости в дом приехали, ты караваем их встречай и от души всех угощай. Обычаем русских всем поклон мы шлем вам низкий, добрым словом и любовью, с хлебом солью. Вот вам соль, вот вам хлеб, живите долго и без бед, пусть дом ваш будет полным, приветливым и хлебосольным. А теперь, гости дорогие, угощайтесь караваем. Россия – страна с богатейшим историческим прошлым. Россия – родина множества народов и культур. 60% населения России составляют русские люди. А вот какие русские обряды и обычаи соблюдаются в семье Коломейцевых, мы сейчас с вами и узнаем. Наша семья по национальности русская, как уже было сказано. Наша семья многодетная, у каждого свои интересы. Мальчики наши занимаются спортом. Мы с Лизой любим петь, танцевать и занимаемся рукоделием. Хочу рассказать о национальной одежде на Руси. Мужчины носили раньше на Руси длинные рубахи, косоворотки, подпоясанные поясом. Мужчины также носили брюки. Женский наряд состоял из длинного платья, поверх одевался сарафан. На праздники женщины одевали кокошники, венцы и украшали себя разными вышитыми украшениями с каменьями. Мужчины летом носили лапти, зимой валенки. Национальное блюдо русской национальной кухни – это пироги, блины, щи, борщи и многое другое. Мы сегодня с Лизой испекли пирог с капустой и грибами. В жизни русского народа песня играла важную роль. Мы с народной песней дружим, все по-русски говорим. Хорошо живем, не тужим, ай да песню заводи. Лиза исполнит русскую народную песню «Я на горку шла». Похлопали, Ах ты, Филюшка, простофилюшка.
бабушки, мамы шили для своих детей. Кукла-закрутка как оберег. В ее изготовлении не использовались ни нитки, ни иголки не использовались. Ножницы тоже не были использованы в ее изготовлении. Сейчас я вам покажу, как можно быстро и легко сделать вот такую маленькую куколку. Ваточку сворачиваем в такой вот шарик, вкладываем в серединку и перевязываем нашей ленточкой. Лиза, помогай. Помогайте, детки, своим мамочкам. Куколку, да? Вытягиваем ручки, а это платьице. Похоже на куклу? Да. Нитки не использовали, иголки не использовали. У вас еще, ой, ножницы и иголки не использовали. У вас еще ниточки можно перевязать по краям, будут 2 ручки. Все, на этом забирайте с собой как оберег нашей семьи. Кто хоть раз в своей жизни побывал в армянском доме, тот по достоинству может оценить армянское гостеприимство. Об этом мы узнаем из выступлений семей Мирзаян и Еремян. Паревтесь, то есть здравствуйте. Я люблю тебя, моя Армения, ты обетованная земля, ты мечта, ты свет и откровение, родина далекая моя. Как любимы мной твои просторы, как мечтаю вновь увидеть я всю твою красу, леса и горы, родина цветущая моя. Ереван весь в розовом пятке, озеро Сиван, печаль веков, и Сарьяна дивные картинки, и хранилище старинных книг и слов. Я уже давно живу в России. Здесь мой дом, работа и друзья, но лишь ты моя, святая сила и обетованная земля. Hayasana
состоит из 7 человек. Прабабушка с нами живет, бабушка, дедушка, папа, мама и 2 брата, Давид и Армен. Вот. Очень дружные, как говорилось. Если к нам гость заходит, тоже, пока не сядет, не угостим, не покушает, мы не отпустим его. Еще наша кухня, у нас очень много блюд национальных. Мы вам сегодня принесли гата, называется. Гата, она даже на свадьбах его используют, раздают как место подарка. Блюдцы из виноградных листьев. Обычно блюдцы просто виноградные листья, они аромат дают, вы можете угощать тоже. Так, лаваш, конечно, наш, потому что без хлеба армяне может съесть ничего. Хачапури, здесь сделанный слоеный тест, там внутри брынза, наш армянский сыр. Ну и вот это сделано из зерна пшено. Когда раньше, как говорится, при войне, когда не было денег, вот, чтобы там покупать, родители, бабушки, они взяли зерно пшено, пожарили на огне через мясорубку и чуть-чуть сахара добавили, чтобы дети кушали что-нибудь сахара. И все. Ну и чуть-чуть. Следующая национальность нашего края – татары, и их представляет семья Гореевых. Мусульманские праздники – неотъемлемая часть обрядов. Все они учат добру, терпению, памяти и уважению к делам и страданиям предков. Традиции мусульманских праздников нам продемонстрирует семья Хамраевых. Наша семья состоит из 4 человек. У меня есть мама, папа, старший брат и я. Татары очень любят праздники. В нашей семье тоже они очень такие праздники мы любим. Мы любим и Новый год, и государственные разные праздники, а также татарские народные праздники тоже. Это Сабантуй, Ураза Байрам, Курбан Байрам. Такие праздники у нас в семье очень часто проводятся. Мы очень любим петь, плясать, поэтому мы сейчас исполним песню с Ильдаром, которая называется «Эх, тала, тала». Эх, тала, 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 тала,
Мы с вами сегодня хотим провести игру, которую в татарском народе раньше очень часто проводили. Эта игра называется тюбетейка. Нам нужно сейчас, детки, выйти сюда и сделать круг большой. Идемте, давайте, кто участвует? Матрешечки, можно? Кто сидит вот здесь, да. Нет, не надо всех. Сделайте Всех не надо. Кружочек делаем. Все, хватит. Все, хорошо. Кстати, Эльдар будет сейчас в тюбетейке, которая... Нет, не будет. Эта игра... Мы с вами сейчас, дети, должны... Мы должны передавать друг другу, надевать вот так вот тюбетейку. Да. Тюбетейку. На ком останавливается музыка, тем мы какое-то задание придумаем. Понятно? Да. Ты можешь пока снять. Так, осталось здесь. Значит, Лерочке, что мы дадим? Давайте задание дадим. Станцевать что-нибудь. Давай что-нибудь сюда посередине. Идем, Катя, танцуй, Лера. Молодец. Продолжаем. Давай. Продолжаем дальше. Давай. Так, ну, давай пока. Выходишь на середину. Тебе задание такое. Прокукарекать 3 раза. Давай. 3 раза. Так, продолжаем. Молодец. Дальше давай. Давайте. Знаешь какой-нибудь? Ну, танцевать умеешь? Да. Давай, танцевать. Иди танцуй. Молодцы, похлопаем. Здравствуйте, дорогие гости! Мы рады вас приветствовать на нашем общем празднике и хотели бы рассказать о национальных татарских праздниках. Это Рамадан, праздник длиною в месяц, начало поста у мусульман, соум или по-русски пост, означает полный отказ от пищи.
напитков от рассвета до заката. Маленькие дети могут пост не держать, но должны проводить этот месяц весело, продуктивно, познавая Аллаха. Дети должны чувствовать, что этот месяц особенный и священный. Праздник Ураза Байрам готовится к нему, начинают задолго до его наступления. В доме все убирают, моют, заканчивают недоделанные дела, идут к мечети. Еще один татарский праздник называется Сабантуй. В старину празднование Сабантуя было большим событием. К нему долго готовились от начала таяния снега до посева. Долгими осенними и зимними вечерами молодые девушки шили себе наряды. Красивые платья, приталенные широкими юбками и оборами, белые фартуки, платки. И мужчин тоже готовили красивый национальный костюм. Прямые рубахи назывались керте. Это кафтаны из атласа, фартук и парчи, богато украшенные аппликацией. Обязательным элементом головного убора это тюбетейка. Вот она, тюбетейка. Так, в день Сабантуя на месте приведения с национальным блюдом чак-чак встречают всех гостей, а затем наступает кульминация праздника. Состязания в меткости, упорстве, это игры, конные скачки, бег в мешках и главное состязание куреш, татарский национальный вид борьбы. Большой стих вам рассказали. Смотрите, ребята, что мы для вас принесли. Это чак-чак, национальное наше угощение. Чак-чак медовый, сладкий, вкусный. Формы бывают у него разные. Часто его готовят большими крупными компаниями женщины на большие торжества, как, например, сегодня у нас с вами. Оренбургский край с давних пор связан с казахским народом общей судьбой и исторической памятью. Замечательный казахский народ нам представит семья Жентаевых. Наша семья состоит из 3 человек. Это папа казах у нас Вадим, я русская мама Мария и наша дочка метиска, казашка по папе Дарина. Ну а представим танец казахский наш национальный Алмажай. Пойдем? Давайте поаплодируем. Следующая национальность, которая будет представлена на нашем празднике, это узбеки. И с особенностью узбекской культуры нас познакомит семья Квалдыковых. С нашей национальностью, с нашей республикой Узбекистан, как называется, с ее столицей, город Ташкент. Я часто задавалась вопросом, что же такое для человека Родина? А Родина, она у каждого своя.
для меня лично Родина – это то место, куда всегда тянет всей душой, всем сердцем. И всегда куда хочется попасть, невзирая ни на какие преграды, ни на какие трудности, правда же? И в любом случае всегда в душе так щемит сердце, когда ты проходишь по знакомым улочкам, по знакомым по знакомой тропинке. Так и хочется окунуться в детство и вспомнить, как же мы прыгали, лазили по заборам, да? Как же мы плескались вот, в лужицах, когда нам родители запрещали все это делать. Естественно, это Родина, это все щемит сердце. Сегодня я давно уже живу в России. Я всю жизнь прожила в Республике Узбекистан. Это также прожили мои родители, они коренные жители Узбекистана. Естественно, нам с детства прививали любовь, уважение, патриотические чувства в нашей стране, где мы живем. С недавних пор Республика Узбекистан, она стала независимым государством. С 1 сентября 1992 года она приняла независимость. И поэтому вот мы, несмотря ни на какие трудности в нашей стране, мы все равно все вместе, все дружно, все отмечаем такой великолепный праздник. Много песен воспевали, много стихотворений было сказано о нашей республике. У нас есть свой герб, свой флаг, свой гимн. Я сейчас хочу прочитать вам стихотворение, где воспевался край Узбекистан. То есть, что говорится здесь, что мой край, мой родной край Узбекистан, здесь родилась я и жила, судьбой он мне дал стал, его люблю я и пою. Кто здесь не жил, тот не поймет всю красоту моей страны. За мудрость вечная живет, где дышит духом старины. И мы сегодня с вами хотим станцевать узбекский танец, который называется Нозли. У тебя барабан. Слушайте, как он звучит, это музыкальный инструмент. И традиционно наш праздник закончился большим хороводом дружбы всех народов. Нельзя не влюбиться. Если вас спросят, вы родом откуда, скажите пуховый платок и пшеница, и вас, я уверен, узнаю повсюду. За тысячи верст от ковыльных степей, встречая рассветы и новых друзей, хочу я, чтоб гордо
помогает, и помнит она настоящих героев. Я всем говорю, здесь учился Гагарин, жалит и вопросов навечно за мною. За тысячи верст от ковыльных степей, встречая рассветы и новых друзей, хочу я, чтоб гордо сказать мы могли. Я с Оренбургской земли, мы с Оренбургской земли. А тех, кто мечтая не видел ни разу, как ветер горячий над башнею кружит, скажите, что край наш край нефти и газа и жаркого солнца здесь больше, чем снова.